О, а вот еще перл богини биологии Светланы Андреяненко, род льва. Какой по уровню биолог, и если говорит род льва? Действительно, род льва говорить неправильно. Пантеры – это род крупных хищных млекопитающих из семейства кошачьих. Включает 5 ныне живущих видов: ирбис, тигр, лев, леопард, ягуар, а также ряд ископаемых. Что же сказал биолог Анна Храпуненко? Самца, представителя рода животных пантера лео, то рода животных пантера лео, рода животных пантера лео, Представитель рода животных пантера. Род пантера лео вид. Анна Храпуненко сказала все правильно. Она биолог, она не богиня биологии.